Если ты хочешь, чтобы кто-то остался в твоей жизни, никогда не относись к нему равнодушно. У самого злого человека расцветает лицо, когда ему говорят, что его любят. Стало быть, в этом счастье. Любите друг друга, но не превращайте любовь в цепи. Пусть лучше она будет волнующим морем между берегами ваших душ. Нужно иметь что-то общее, чтобы понимать друг друга, и чем-то отличаться, чтобы любить друг друга. Умереть за любовь несложно. Сложно найти любовь, за которую стоит умереть. Каким смелым и самоуверенным становится тот, кто обретает убежденность, что его любят. Первый человек, о котором ты думаешь утром, и последний человек, о котором ты думаешь ночью, это или причина твоего счастья, или причина твоей боли. Никогда не переставай улыбаться, даже когда тебе грустно. Кто-то может влюбиться в твою улыбку. Любовь может изменить человека до неузнаваемости. Любви нельзя добиться силой. Любовь нельзя выпросить и вымолить. Она приходит с небес, непрошенная и нежданная. Без любви жить легче, но без нее нет смысла. Вы сами, как никто другой во Вселенной, заслуживаете своей любви и преданности. То, что мы испытываем, когда бываем влюблены, быть может и есть наше нормальное состояние. Влюбленность указывает человеку, каким он должен быть. Любовь – единственная страсть, не признающая ни прошлого, ни будущего. Тот, кто любит по-настоящему хоть одного человека, любит весь мир. Буйной любви надо страшиться так же, как ненависти. Когда любовь прочна, она всегда ясна и спокойна. Твое обнаженное тело должно принадлежать тому, кто полюбит твою обнаженную душу. Любовь не может властвовать над людьми, но она может изменять их. Любовь, основанная на доброте тех, кого ты любишь,
есть не истинная любовь, а корыстная сделка. Истинная же любовь скромна и не требует ответа. Любовь без уважения далеко не идет и высоко не поднимается. Это ангел с одним крылом. В конечном счете, любовь не что иное, как отражение в людях собственных достоинств человека –